шляешься? Ах, пьешь постоянно! Скотина! Чуть не лишила глаза мою дочь. Она взяла ножницы и ткнула ей в глаз. Хорошо, что все царапиной обошлось. А если бы она инвалидом сделала, еще что хуже? Илья, милый, ну пойми. Я люблю свою дочь, ее здоровье мне важнее. Я тоже люблю свою дочь. Вот и занимайся своей дочерью.